Так, добрый вечер. Вот еще один ремонт закончили. Сейчас покажу. Однокомнатная квартира, проспект Ленина, 95Г. Значит, вот прихожая, обои, потолок гипсокартонный, тут щитки, значит, телевизор, интернет, это щитки по электричеству. Здесь еще будет уголок с вешалкой, домофончик, обои вот такие интересные. Так, вот ванная комната. Двери установили с заборами. Вот такая фурнитура. Так, унитаз. Там гигиенический душ. Через кран включается раковина подвесная. Плиточка вот такая черно-белая. Акриловая ванна. И плитку положили по желанию хозяев с уголками, с алюминиевыми. Так, потолок гипсокартонный, светильники, вытяжка. Вот. Так, ну вот дверь отсюда вот так выглядит. Завертка. Симпатично. Так, это темнушка. Вот так она с дверью выглядит. Сюда мы заходим. Обои. То есть от этой стены и до угла будет шкаф-купе, как гардеробная. На полу плитка. Под ламинат. Вот такая получается плиточка. Так, здесь, значит, это кухня у нас. Кухня. Короба на потолке. Там, значит, еще подсветка. Диодная лента. Быстро вот такая. Тут, значит, будет кухня. Здесь. Это вот рабочая зона уже выложена плиточкой. Вот такая плитка оригинальная. Неправильных форм. То есть вот так она сбоку. С такими выемками. Тут станет кухня. Тут еще кондиционер будет и балкон. На балконе все просто. Плитка на полу, стены, обои, уголочки вокруг проема. Тут тоже кусочек стены, обои. Порог. Потолок, точечные светильники, гипсокартонный потолочек. Вот такой ремонтик. Так, ну вот зал. Вход. Тоже как бы двухуровневый гипсокартонный потолок. Неоновая подсветка, точечные светильники. Здесь, значит, выключатели проходные, тут будет стоять
слева тумбочка, кровать, еще тумбочка. То есть свет можно выключать, что здесь, возле тумбочки, да, что здесь, на входе. Здесь ламинат. Здесь ламинат норвежский. Хороший, 32 класс. Такой ремонт. Сборы полностью закончили. Спасибо.